Первый вопрос повестки еженедельного совещания – готовность к проведению осенней призывной кампании и отбор граждан на службу по контракту. В Ингушетии ряды вооруженных сил России согласно плану пополнят 220 новобранцев. Служить наши ребята будут в военно-космических, сухопутных войсках, морском флоте и в других военных структурах Министерства обороны России. Военный комиссар Ингушетии Заурбек Гадабошев рассказал, на каком этапе подготовка. У нас лично вручено 173 повестки. Если брать явившихся, это те, которые без повесток, всего на призывной комиссии явилось 212 человек. Из этого количества 48 направлено на дополнительное обследование, часть из них завершили, 35 находятся пока на сегодняшний день на обследовании, получили отсрочки 144, призван и предназначены в команды 33 человека. Магомед Евлоев по итогу доклада военного комиссара отметил, что важно проводить более активно работу с муниципалитетами, а министерство предупредил, что в подведомственных организациях не должны работать лица призывного возраста, служить обязанность каждого годного к армии мужчины. Информация, которую представил Главное управление государственной службы кадров. Несмотря на то, что из года в год, что осенний, что весенний призыв, Махмуд Алимак Шарипович говорит о том, что все в подведах, никто не должен работать призывного возраста, вы умудряетесь эти лица не только сохранять, но и увеличивать. На сегодняшний день информация представленная, у нас находится 271 лицо призывного возраста. Я перечислять министерство, ведомство и муниципальное образование не буду, потому что их очень много. Но эту информацию передам вам, Заурбек Мусаевич. Следующий вопрос повестки – готовность к осенне-зимнему периоду. В Ингушетии отопительный сезон по графику начинается уже завтра. Но если температура в течение 5 дней ниже плюс 8 градусов, тепло могут дать раньше. О готовности социальных объектов и многоквартирных домов рассказал министр энергетики и жилищно-коммунального хозяйства Ингушетии Ахмед Лалахоев. В первую очередь включаются у нас социальные объекты, это оздоровительные, детские сады, школы и социальные объекты. У нас всего, как мы знаем, что в 5 муниципальных образованиях находится 6 котельных централизованного обеспечения, которые обеспечиваются централизованным газом. Не все договора еще мы 16-го начинаем совместно с Роскомнадзором проверку муниципальных образований, этих котельных по вопросу подготовки. Там были у нас 64 нарушения. Практически все муниципальные образования отчитали, что готовы к АЗП 24-25. Все ресурсоснабжающие организации тоже должны быть готовы к проверкам. Техническое состояние котельных должно также соответствовать требованиям законодательства. Муниципалитетам необходимо предусмотреть резервные источники в случае возникновения аварии. Следующая тема повестки – достижение показателя темпа роста физического объема в основной капитал. Об этом рассказал исполняющий обязанности министра экономического развития Ингушетии Хазбулат Боров. Те инвестиции, которые по проектам, в том числе природным, были, отражены в отчетности, мы, закрыли 23 год и приблизились максимально к полугодию текущего года, но все равно не выполнили прогнозные значения. Обратились, федеральные органы с просьбой откорректировать. Далее собравшиеся переходят к вопросу о проводимой работе органами местного самоуправления по выявлению правообладателей ранее учтенных объектов недвижимости. Какую работу в этом направлении ведут муниципалитеты, рассказал руководитель управления Росреестра по Ингушетии Андрей Борисов. 1 октября из 50 тысяч объектов необходимо было провести работу по 29 тысячам объектов. Всего проведена работа более чем по 30 тысячам объектов. Сейчас озвучу проценты, как выполняют указанный план графика различные муниципалитеты. Город Сунжа 121%, Волгобекский район 122%, Назрановский район 116%, Малгобек, Сунжинский район, Жиравский район 100%. Незначительное отставание в городе Магасе 98%, также отставание в городе Назране. Муниципалитетам необходимо подключиться к работе более активно. По итогам повестки первый вице-премьер Магомед Евлоев дал участникам совещания соответствующие поручения. Лина Цычоева, Сулейман Костоев, Магаз 24.